Ой, ты гой еси, да честной народ, соберись, внемли сказу дивному. Как ходил, вершил по святой Руси богатырь-мытарь, святомученик, злою бабой невинно опущенный, Теосак да свет, Масценкевич сын. Был тесак тот невиданной силищи, в шестером ходил на студентика, в восьмером на рахита количного, в десять рыл валил гастарбайтера. Хоть и был он евреем явленным, но родил за господство русское, и лицо свое допархатое вздумал сделать он знаменем правого. Как прознал тесак, Марсенкевич сын, что терзает святую Русь-матушку злое чудище, педофилище, так почал тогда собираться в бой. На неравный бой, на последний бой собирал он дружину ратную, отрубал он главы змеиные и показывал их до народу-то, чтоб узнали все удаль да силушку. Но пришла беда на толковище, заявилась баба да пришлая, отвлекла-то речами лукавыми и головушку богатырскую окропила мочою нечистую. Обомлели все, обездвижили, но случилось чудо великое. Стал тесак да великомученик, и свершил тут он чудо первое. Обратил-то санье нечистое, да в нектар из плода заморского, и воспробовал, хорошо сие, а срамную девку безумную повязал на потеху молодцам и проверенным девам преданным. Как прознали про диво дивное, каторжане, что в зоне маялись, так призвали к себе в утешение тесака да свет Масценкевича, отвели ему угол красный там, оголили все тело белое, и, раздвинувши попу пышную, швабру ручку из пора вставили. И сказал тогда каторжан-главарь: «Ой ты гей еси, Масценкевич сын, богатырь-мытарь, святомученик, злою бабой невинно опущенный, подмагни ты нам, горемычным-то, ты сожми-ка швабру верзохою и отмой ты нам хату дочисто, чтобы грязь ушла и зараза вся, чтобы стали мы все здоровые». И воспрянул тут богатырь-тесак, и зажавший черен между булками, он отмыл тотчас хату дочисто и еще не раз повторил сие. Так свершилось чудо новое, и исчезли цинга с чахоткою, в чистоте даже вши повымерли, босяки поправляться начали, а герой, зная все трет, старается. Вот и кончился сказ мой гусельный, добрым молодцам в утешение, красным девицам в умиление, в назидание малым еврейчикам. Коль свезло вам родиться пархатами, не скоблите головушку наголо, не ступайте в движуху вы в русскую, не позорьте отцов своих милые, а идите вы в бизнес с политикой, чтоб бабло загребать там лопатою.